Выложила рилс, в котором рассказала, что дарю серьги-гвоздики каждому, пусть даже самому маленькому заказу. И прилетел вот такой комментарий. Понимаю, но гвоздики это не про украшения на всех. Это просто маленький знак внимания, который я могу делать быстро и при этом с душой. Я выбирала не по универсальности, а по ресурсу, чтобы каждый заказ был с теплом, но не в минус себе. Может, когда-нибудь у меня будет целый выбор подарков, а пока вот так. Но спасибо, что делитесь мыслями. Я читаю каждый ваш комментарий.